Всем привет, кокосики, с вами снова Кокос. И сегодня мы играем в Slime Launcher. Но я первый раз играю, так что не судите строго, пожалуйста. Это мое первое видео. Сегодня мы погрузимся в мир Slime Launcher. Поехали. Сегодня мы будем собирать, сейчас мы будем собирать вот этих вот, как их там называют, слаймов. И будем их кормить, идите сюда. И будем их кормить, еще будем их кормить, чтобы они подросли и давали нам эти алмазики. Так, мне кажется, хватит нам их. Потом я вам сразу скажу, потом, что я буду снимать. Я потом буду снимать The Forest. Вы, конечно, я понимаю, что на одном канале уже снимают The Forest и Slime Launcher. И я хочу прорекламировать канал Debros. Он снимает там всякие прикольные видео, все такое. По Майнкрафту, Slime Launcher, The Forest. В общем, потом переходите на его, по ссылке в описании, переходите на его канал. А мы продолжаем. Так, дети слаймы, идите сюда. Ловим. Так, вот эти изумрудики соберем. Пошлите еще куда-нибудь соберем этих слаймов. Фрукты соберем еще. Берем. Это тоже понадобится. Пошлите каких-нибудь других слаймов соберем. А не таких, на. Хочу каких-нибудь других. Это тоже надо, чтобы покормить. И сейчас мы пойдем каких-нибудь других слаймов искать. И... О, вот он. Я его даже не знаю, потому что я первый раз играю. О, интересно. Ребята, кто это такой вообще? Напишите в комментариях, если знаете. Ух ты. Фу. Я его поймать не могу. Ладно, пошлите дальше. Котики. Он, наверное, слишком скоро будет вообще большой. Места нету. Ладно, выкинем этих слаймов. Где кошечка? Иди ко мне. Есть. Да, иди. Ух ты. Мяуровый слайм. Чего? Я, ребят, конечно, не понимаю вообще. Ладно, пойдем дальше. Да, они очень няшно выглядят. Так, курица. Но курица мне не нужна. Зачем она мне? Фу. Все. А это что? Что за фигня? Походу какой-то гейзер. Мяу. Чем я стрельну? Иди ко мне. Мне эти изумрудики нужны. А зачем мне эти? Похоже, они едят какие-нибудь плорты, и они становятся такими. Странно. Такими большими. Катаются тут. Это походу каменные слаймы и простые слаймы. Ладно, я пойду пока. Пойдем обратно. Пока у меня я чуть не умер. Пока у меня розовые плорты есть. Ладно. Ух ты, синенькие. Ай, взрываются тут, блин. Сколько у меня жизни? 90. Гнездо. Еще плорды. Ух ты. О, еще один гейзер. Плорд. Все, я пошел. Ладно, пойдем сдадим их и получим за них деньги, что ли. А что? Нажми, стоп. Ладно, без разницы.
что же это какое-то послание? Но давайте-ка нажмем на него. Вся пещерная система была заблокирована обвалом, когда я ее открыл. Может, поэтому, ребят, тут в глубине такие хмурые, им уже давненько нечем подкрепиться. Как бы то ни было, уж постарайся, чтобы источником перекуса не стал твой собственный филей. Захвати с собой еды, чтобы успокоить их. Но мне кажется, это не обязательно. Говорит, отцепись отсюда. Уйди. Ух ты. А вот, кажется, и они. Кто это вообще? Дикий слайм. Я побежал. Ребят, я ушел отсюда. Все. Меня не трогать нельзя. Где я? Стой я. Все, я побежал. Так. Плорды. Прошло практически 7 минут, но... Ребят, вы же знаете, что это мое первое видео. Так... Попробуем покормить того большого. Так, вот эти надо собрать. Я сегодня или завтра сниму новое видео. Ну, не судите строго, пожалуйста, ребят. Не судите строго, пошлите покормим того большого. Разбег, прыжок. Ура! Так, сейчас покормим его. Спишь? А я тебя разбужу. На. Кажется, надо его взорвать. Нам не без разницы. На. Лопни. Главное, чтобы он не лопнул прямо сейчас. Он уже трясется. Интересно, а грибочки можно собрать? Ладно, плоты. Вот они, плоты. Или как их там? Я уже забыла. Богофрукты. Погофрукты, ладно. На. Снова был какой-то сюда. Что за... Иди сюда. Что за коробки? Морковки. Это любимые. Интересно, морковку я хочу морковку посадить. Давайте, ребят, в следующей серии посадим морковку. Какой-то слайм-ключ. Древний ключ к древним вратам. Где это, интересно? Так, сейчас пойдем. Мне кажется, это там. Морковка, стой! Не улетай. Сейчас посмотрим. Бежим. Где же эти ворота? Где же? Ух ты. Нашли, ребят, нашли. Ура! Нашли. Дайте пройти. Прикольно открывается, вообще класс. Карьер Индиго. Извините, ребят, я просто засмеялся, потому что вы вообще не знаете канал Нейзи? Там просто был такой клевый чувак под названием Виндиго. Вот это Индиго, а там Виндиго. Это как мистическое существо из канала Нейзи. Это что за толстопуз? Давайте я вкратце объясню. Типа Виндиго. Он как бы типа Слендермена, но Эндермена в Майнкрафте. Только он серый
походу какой-то бабаханный. Вообще. Ух ты, фонарики. Если там мотыльки или как. Ладно. Лявовый, клевый. Фу. Ладно. Пошли-ка мы домой. Мне еще надо морковки набрать. Типа морковка. Не то. Блин, не успели. Ай, я говорю, блин, не успели лаву взять. Лаву, иди ко мне. Ну, я... Или как-то он там по-другому называется. Но я его буду называть лавой. Как отсюда выйти? Помогите. Ой, что это? Кто это? Фу, кыш. Меня чуть не укусила. Иди. Я кому сказал уйди? Беги. Типа в этой стороне. Ран. Интересно, ребят, напишите в комментарии, как ее зовут, за кого мы играем. Главного героя. Напишите, ладно. Ай. Так, все, пойдем на мою ферму. Я, по-моему, зовут Беатрикс. Если неправильно, то исправьте меня в комментариях. А если правильно, то я молодец. И вы, конечно, тоже. Так, что-то я шел и ни одной морковки так и не нашел. Ладно, пошлите. Поспим. До завтра. Ух ты, уже почти. Ладно. Где моя ферма? Уже тоже. Ты за... Слаймы. Ладно, пошлите продадим вот это в магазине и пойдем спать. Поспим. Я поставлю на паузу, чтобы... Так, спать до утра. Сейчас поспим. Так, дальше. Возврат на ферму. Ух ты! Иди сюда. Устроили тут раздор. Быстро в клетку. Так. Ладно, больше. Все, теперь они точно не выберутся. Ребят, пусть они там сидят, да? Так, а мы соберем других слаймов. Идите сюда. Куда вы ушли? Ну, думаю, на этой минуте пора заканчивать. А в следующей серии мы взорвем того каменного большого монстра. С вами был Кокос. Всем покос. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.